Дорогие друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре фильтр для чайника Braun Pure модели WK3100. Полный перечень совместимых моделей приведен в таблице по ссылке в описании. Для других моделей он не подойдет. В каждом чайнике вокруг нагревательного элемента постепенно откладывается накипь, которая со временем отслаивается и попадает в чашку. Чтобы это предотвратить, в большинстве чайников есть специальный фильтр, который можно регулярно доставать и промывать под проточной водой. Приобрести фильтр можно по ссылке в описании. Ниже мы закрепили контакты наших специалистов для дополнительной консультации. Спасибо за просмотр. Всем пока.